чему могут привести нарушения сна? Храп. Казалось бы, вот богатырский храп. Но я скажу, богатыри, которые храпели, они жили меньше, чем те, которые не храпели. Да? Потому что храп это, как правило, если богатырский вот такой храп, это симптом достаточно тяжелой болезни, так называемый синдром обструктивного апноэ сна или болезнь остановок дыхания во сне. Когда у человека, почему богатыри именно? У нас ожирение это фактор риска сужения дыхательных путей на уровне глотки. И когда мозг засыпает и тонус мышц расслабляется, дыхательные пути могут спасться. И вот таких эпизодов удушья, связанных со спадением дыхательных путей, у человека может быть 200, 300, 400, 500 за ночь. То есть человек может 8 часов спать, у меня рекордсмены в моем центре 8 часов спят, 6 часов суммарно не дышат. С тяжелейшим падением насыщения крови кислородом, ну, периодически мы смотрим 50. Но чтобы понять, что такое 50, норма 90, допустим, 3. 80 человек уже не может сознательно не дышать. 70 он синеет, 60 он теряет сознание, 50 смерть коры мозга через 30 секунд. У человека 50, когда он не дышит ночью и когда не понимает, потому что мозг спит. И это катастрофически увеличивает риск инфарктов, инсультов, внезапной смерти во сне, тяжелейшей сонливости. Кстати, между прочим, в Европе это так называемое декларируемое заболевание, потому что представьте себе, каждая остановка дыхания, она пробуждает мозг из-за недостатка кислорода. И мозг 600 раз просыпается, чтобы открыть дыхательные пути, и он практически не может выспаться. То есть кто-то там стучится и говорит, подыши, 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 и человек сколько бы ни спал, не может выспаться. И развивается тяжелейшая сонливость, человек попадает в ДТП в 3-7 раз чаще, засыпая за рулем, да, чем человек без апноэ сна. И, как я сказал, в Европе, если у человека ставят диагноз средней тяжелой степени апноэ сна, он или должен лечиться, или оснований для отзыва водительской лицензии. А вы вспомните, сколько у нас вот непрерывно идут сообщения в средствах массовой информации, заснул за рулем, заснул за рулем, заснул за рулем. У нас 20% всех ДТП связано с тем, что человек заснул за рулем, а половина этих ДТП это пациент с апноэ сна. То есть правильно ли я понимаю, людям, которые храпят, лучше прийти и обследоваться? Здесь я, может быть, несколько вот основных таких симптомов перечислю, опасных, да, которые подозревают действительно апноэ сна. Первое – это громкий прерывистый храп и указание на остановке дыхания во сне. И, как правило, окружающие все это в красках расписывают, когда да ты перестал дышать, ты минуту не дышал, ты синел, да, я там толкала тебя, а ты там, ну что-нибудь такое, да. Второе – это беспокойный неосвежающий сон, ну потому что постоянно мозг просыпается. Это ночная потливость, в основном голова, шея потеют. Это ночная и утренняя артериальная гипертония. Это учащенное ночное мочеиспускание. Это головные боли. И это тяжелейшая дневная сонливость. Вот человек сел читать газету, заснул, сел за компьютер, заснул, сел за руль автомобиля и заснул. Да? И вот более того, это еще проблемы с потенцией у мужчин начинаются. А, кстати, почему интересно? У нас ведь некоторые гормоны продуцируются ночью в глубоких стадиях сна. И тестостерон тоже там продуцируется. Если глубоких стадий сна нет, он не продуцируется, импотенция. Вес у этих людей постоянно нарастает, то есть такой порочный круг. Ожирение запускает апноэ, а апноэ, нарушая структуру сна, приводит к тому, что глубоких стадий сна становится меньше, а в глубоких стадиях сна продуцируется гормон роста, который у детей отвечает за рост. И, кстати, храпящие дети плохо растут и физически тоже плохо развиваются, они, как правило, низкорослые. А у взрослых он отвечает за мобилизацию жира из депо. Ну, такой анаболик своеобразный, даже спортсмены им балуются, потому что жир забирается и образуется мышечная масса. А если этого гормона не хватает, то жир, который отложился в запас, оттуда не забирается, а человек чуть-чуть переедает и постоянно накапливает, продолжает мышечную массу. А более того, еще в состоянии нарушения сна у нас увеличивается продукция грелина, а он повышает аппетит, и снижается продукция лептина, который обеспечивает чувство насыщения. И это идеальный порочный круг. Ожирение запустило апноэ, апноэ дальше еще прогрессирование ожирения, и вот эта вся ситуация очень быстро приводит к печальным последствиям. Какое лечение в таком случае? Тактика зависит от причины и тяжести. Если у нас выраженное ожирение, то это можно само ожирение полечить, и апноэ сна пройдет. Или мы даже применяем специальные дыхательные приборы, так называемый СИПАП.
аппарат, continuous positive airway pressure, постоянное положительное давление в дыхательных путях, и человек спит с специальным компрессором, который раздувает дыхательные пути и не дает им спадаться, пока мозг спит. Но это тяжелые степени, мы так лечим. Если у человека большие миндалины, бывает удаляем миндалины, в общем-то нужно просто понимать, от чего какие причины и воздействовать на них.